Видеоинструкция по монтажу дымохода «Вулкан». При монтаже дымохода «Вулкан» используйте специальные строительные перчатки для защиты рук, а также безопасные стремянки и строительные леса для высотных работ. В соответствии с законодательством дымоход из нержавеющей стали необходимо использовать только двухстенный с негорючей изоляцией. В помещении для установки камина мы подготовили топку Temporis 3D компании Supra, материалы для создания противопожарной стенки, базальтовая вата, листы гипрока, металлический профиль, элементы дымохода «Вулкан» без изоляции и с изоляцией. Для работы по монтажу нам понадобятся следующие инструменты: дрель, шуруповерт, болгарка, измерительные приборы и прочее. Для стыковки труб без изоляции нам потребуется высокотемпературный силикатный герметик, выдерживающий температуру 1500 градусов. К сборке камина мы подготовили облицовку Белериф французской фабрики Supra. Приступаем к разметке противопожарной стенки, в данном случае для угловой облицовки. Обращаем ваше внимание на то, что если в помещении стены выполнены из негорючих материалов, таких как бетон, кирпич и тому подобных, то противопожарную стенку можно не устанавливать. Габариты от угла определяются габаритами примыкания элементов облицовки. Обрезаем металлокаркас необходимых размеров и устанавливаем элементы таким образом, чтобы расстояние от горючей поверхности стены строения до лицевой части было не менее 150 мм. Изолируем деревянную стену негорючей базальтовой ватой толщиной 50 мм производителя Rockwool Firebuds. Стыки между листами ваты проклеим алюминиевым скотчем. Закрываем нашу конструкцию листами гипсокартона. Таким же образом действуем для зашивки второй стороны угла примыкания. При этом не забываем контролировать углы и уровни. Размечаем и вырезаем проем в потолочном перекрытии для дымохода «Вулкан». Удаляем элементы обшивки и уплотнитель из зоны прохода дымохода. Устанавливаем изоляцию Rockwool Firebuds 30 мм на наружную поверхность конструкции стены, тем самым создавая внутреннюю полость конвекционной камеры короба камина на задней опорной поверхности. Стыки листов изоляции необходимо проклеить скотчем. Устанавливаем и центруем топку по рабочим чертежам каминной облицовки. Устанавливаем элементы цоколя облицовки. Для этого мы используем схему по монтажу, которая находится в упаковке от облицовки. Изначально рекомендуем собрать облицовку без использования соединяющих материалов. После проверки уровней можно приступить к склеиванию элементов с использованием специальных составов, рекомендуемых для конструкций, работающих при высоких температурах. Устанавливаем боковые части. Устанавливаем деревянную балку и фронтон. Убеждаемся, что после сборки облицовки дверь топки открывается беспрепятственно. Приступаем к сборке и установке опорного элемента дымохода «Вулкан». Собираем опорный элемент таким образом, чтобы стояк расположить по центру подготовленного ранее проема перекрытия. Устанавливаем переходник монотермо. Для стыковки элементов дымохода с топкой используем переходник. Для того, чтобы ось топки совпала с осью дымохода, мы используем отводы в 45 градусов. Собираем элементы дымохода «Вулкан» без изоляции, используем для стыка высокотемпературный герметик. Внимание! Уровни по отвесу требуют контроля на всех этапах работ. Центруем сверлом точку выхода оси на второй этаж, после чего дорабатываем проем для выхода со стороны чердака и подшива кровли. Удаляем изоляцию и подгибаем мембраны кровельного пирога. Вырезаем отверстия в кровельном материале. Все проемы для установки дымохода подготовлены. Напоминаем, что любые элементы конструкции перекрытия из горючих материалов
должны быть удалены на расстоянии не менее 200 мм от наружной стенки сэндвич-трубы. Устанавливаем отсечной лист ваты с изоляцией на перекрытие. Вырезаем отверстие для дымохода, используя как шаблон один из его элементов. Устанавливаем элементы Vulcan с изоляцией. Подготовленную полость в кровельном перекрытии на всю толщину пирога заполняем базальтовой ватой. Вымеряем, после чего с использованием кровельного герметика крепим фланец кровельного элемента. Примыкание юбки к поверхности сэндвича необходимо прогерметизировать силиконовым герметиком. Устанавливаем дефлектор. Возможен и другой вариант дизайна надкровельной части. Кровельный оголовок, который окрашен в цвет парал, металлический кожух, шляпка, юбка. Приступаем к установке декоративного короба камина. Размечаем и крепим основу каркаса. Важно тщательно изолировать базальтовой ватой внутреннюю сторону деревянной балки и проклеить фольгированным скотчем стыки. Собираем опорный каркас из металлического профиля. Тщательно изолируем потолок короба камина. Устанавливаем профиль и листом базальтовой ваты формируем отсечной потолок на уровне не менее 300 мм от основного потолка. Устанавливаем листы изоляции в профиле, фольгой вовнутрь. Скотчем проклеим стыки между листами. Устанавливаем фиксирующий профиль для стержня задвижки. Заканчиваем установку изоляции. Зашиваем гипсокартоном все стороны короба. Для отвода тепла из короба размещаем и вырезаем рамку конвекционной решетки. Напоминаем, что решетка устанавливается ниже выполненного ранее второго отсечного потолка короба. Устанавливаем рамку и декоративную часть решетки. Обрезаем на необходимую длину стержень задвижки и устанавливаем ручку для управления задвижки на короб. Только применение оригинальных элементов дымохода Vulcan обеспечит гарантированный срок службы вашего дымохода, а также безопасность вашего дома и близких.